Горькая доля бедняка кто будет от 110 бе, сказал Шмугель. Изменение стола начало болезни кишок. Написано в книге Бенсира, то есть Сираха. Все дни у богатого печальные мышлей причты также говорится 15 15 но как же субботы и праздники когда бедняки по крайней мере могут нормально поесть благодаря помощи общины это сказано по мнению Шмуэля, ибо учил Шмуэль изменение стола начало болезни кишок. В субботу бедняк есть лучше, чем в будни, но его организм не переносит этой перемены. Бенсира, то есть Иисус Сансираха, именно говорил также и ночи, то есть ночи бедняка столь же печальные. Ниже всех крыш его крыша на вершине горы виноградников до, из других крыш на его крыше, на его крыше крыш, капает вода с других крыш, расположенных выше. Землю с его виноградниками смывает на другие виноградники, землю с его сада смывает на участке, расположенной ниже, поскольку что лишает сад плодородной почвы, так описывается участь у Бога, лишенного счастья вовсе.